Всем привет! Сегодня мы проверим, собаки так же, как и люди, любят ходить по массажным коврикам, или же они это не делают. Ну что, для этого эксперимента нам понадобится коврик и сама собака. Ну что ж, я думаю, Теслик будет рад поучаствовать в этом видео. А мы начнем. Вот массажный коврик. Теслик, иди. Давай. Давай. Теслик, ко мне. Давай. Теслик, а теперь сюда. Давай сюда. Вот тебе мальчик ходит по массажному коврику. Ну что ж, а мы убедились. Если собак посадить на массажный коврик, они, возможно, не откажутся походить по нему и даже сесть. Или он что-то от меня хочет. Но эксперимент наш удался. А всем пока!